Добрый день! Сегодня в рубрике «А вы пробовали» мы поговорим об экстракте корней солодки. В корнях солодки содержатся флавоноиды, сапонины и многие другие биологически активные вещества. Именно поэтому этот экстракт рекомендован тем, кто страдает от кашля, бронхита, ревматизмов, язвы желудка и многого-многого другого. В нашем магазине вы сможете приобрести как измельченные корни солодки, так и экстракт корней солодки. Мы рекомендуем принимать вам именно экстракт корней солодки. Почему именно экстракт? Во-первых, его хватает на 30-дневный курс приема. Во-вторых, это концентрированная польза. Ну и в-третьих, его цена не сильно отличается от сырья. Если эта баночка стоит 65 рублей, то эта упаковка стоит всего лишь 150 рублей. Как вы понимаете, не намного больше. Ну и в-четвертых, принимать экстракт гораздо удобнее. Сейчас покажу как. Берем 1/4 чайной ложечки нашего экстракта, засыпаем ее в чашечку и заливаем все это дело водичкой, желательно теплой. Перемешиваем буквально 2-3 раза достаточно и выпиваем. Для тех, кто спрашивает, каков экстракт на вкус, отвечу: он максимально сладкий. Просто будете пить и наслаждаться. Ссылку на товар вы найдете в описании. А я пошел пить свой экстракт.